Прости, Господь, что руки опускаю и часто хнычу о своей судьбе. Усталый взгляд не в небо направляю, в печали не взываю я к тебе. Наверное, мне просто очень стыдно за то, что ты был рядом, только я глаза не поднимала от обиды и плакала, не выслушав тебя. А ты все ждал, когда же наконец-то взыщу опять твой образ неземной, ведь я имею в твоем сердце место. Но мой ответ был грустной тишиной. Ты дал мне жизнь, чтоб я ее ценила, источник, чтобы воду пить могла, и хлебом накормил, являя милость. Живи, питайся с Божьего стола. О Боже, как же трудно мне порой, невыносимо тяжкий крест нести, и оттого частенько сердце ноет, что отвергаю истину в пути. Прости меня, Иисус, что мои руки не поднимала в вышину небес, но, опустив, изнемогала в муках. Прошу, прости, внемли моей мольбе. Я знаю, ты поддержишь крылья веры, когда к тебе Спаситель воззову, преодолев уныние барьеры. Воспрянет дух мой, снова оживу.